В день пам'яті та перемоги над нацизмом а в другій світовій війни російські нацисти запустили по Україні більше півсотні ракет, більше двох десятків шахедів. Ось так власне відно, від них нічого нового очікувати не приходиться. Водночас ми працюємо атакам по глибокому тилу ворога і не тільки відвоюючи свої території, а сі Цзіньпінь працює на себе, але може вже і не на Путіна. Про це не тільки говоримо просто зараз. Ну і про цей після смак чи після вонь інаугурації російського диктатора Ірина Узова де вас працює зі мною. Борис Дзенгаузен політехнолог Борисе, привіт, рада слава Украине. Вітаю героям слава. російська терористична федерація на чолі своїм молью своєю бункерною запустила 50 плюс ракет по семи областях України, а також більш ніж 20 шахедів летіло. Є прильоти по енергетичній інфраструктури у Львівській, Вінницькій, Київській, Полтавській, Кіровоградській, Запорізькій івано франківській областях. Це ми бачимо зокрема, і наслідки прильоту по українській столиці. Президент України Володимир Зеленський прокоментував нічну атаку на інфраструктуру України, каже, масований ракетний удар нациста Путіна у день перемоги над наци. Всі весь світ має чітко розуміти ху ісху, хто є хто весь світ не має права дати ще один шанс нацизму. Заявив Зеленський. Буквально за кілька хвилин звернувся до нас до українців у день пам'яті та перемоги над нацизмом в другій світовій війні. І каже: тоді світ проспав. А тоді це о п'ятій ранку, 24 лютого 2022 року. І сьогодні всі, хто пам'ятає Другу світову та дожив до наших днів, відчувають дежавю. говорить Зеленський ставить лише одне питання. Почуємо. Світ не бачив загрозу. Світ проспав відродження нацизму о 5 ранку, 24 лютого 2022 року. І сьогодні всі, хто пам'ятає Другу світову і дожив до наших днів, відчувають дежавю для РФ. Це просто етапи божевільного плану заточити свободу в гетто. концтабір під назвою Руський мір. Експортувати по всьому світу головне російське надбання колючий дріт. За тим самим сценарієм 80-річної давнини авторства Гітлера, крок за кроком ковтаючи землі інших і тестуючи реакцію світу. І коли реакція безхребетна, націсти йдуть далі. Їх не зупиняють заклики, резолюції, напівсанкції. І єдине питання, яким Путін переймається сьогодні, хто наступний? Ну, та ми знаємо, хто наступний, хто країни Балтії, країни НАТО, країни Заходу напередодні буквально глава польської розвідки каже, Путін готовий до міні-операції проти НАТО, але бачачи реакцію заходу, поки не робить цього. А хоча яка реакція заходу? Реакція заходу така, що ми вчора бачили, що посли шести семи країн все-таки прийшли на оцей інаугураційний, так званий нікчемний інцидент. Що маємо розуміти про мету цієї атаки? Дійсно, в такий день, день пам'яті і боротьби із перемоги над нацизмом в другій світовій, і те, що світ. проспав, свет уже прокинувся, и не проспить Ответ на вопросы и ожидания кто наступный. Ну тут дежавю во многих смыслах. То есть я думаю многие помнят и май прошлого года, когда весь май просто вот каждый день массировано. Такое ощущение, что какой-то знаковый месяц. Ну понятно, там они свой день победы 9 празднуют но вот снова такое ощущение начинается то есть вот в чем логика ударов по энергетической инфраструктуре сейчас, когда на улице тепло, а она в том заключается эта логика, что э, Путин хочет к сезону к осени, чтобы украинская энергетическая инфраструктура была в таком состоянии, вот условно говоря, там стена, там один кирпичик вынуть, и чтобы оно все рухнуло. То есть тогда конец 22-го, начало 23-го не удалось в блэкаут загнать, обрушить в холод, в, ну, в темноту. Не удалось. И вот сейчас они придумали новую тактику, то есть разнести энергетическую инфраструктуру до такого состояния, что один массированный залп накануне сезона, ну или два, и у нас серьезные проблемы. Вот что они делают. Поразительно другое, что со стороны наши партнеры прекрасно видят это. И я напомню, нас просили не бить по НПЗ уже сильно после массированных ударов по нашей энергетической инфраструктуре. То есть все прекрасно понимают, что Путин хочет Украину до, довести до такого состояния, что мол, смотрите, я сейчас два залпа и все, и у вас реально будет блекаут, и вы ничего не сможете там поправить, починить и так далее. Ну то есть вот такая у них логика абсолютно террористическая. Что касается вот этих вот нацистов, Гитлера и всего остального. Проблема в том, что тогда против Гитлера союзники даже открыли второй фронт. Тут союзники просто включились полностью. Ленд-лиз, бомбардировки, это эскадрилья Лафайет, когда, значит, кстати, вот по по этой модели предлагалась же Украине один из университетов предлагал стратегию по модели эскадрильи Лафайет, где иностранные летчики были участвовали ну, как пилоты. То есть десятки, а может сотни пилотов F-16 есть в мире, которые готовы сесть в качестве пилотов, только самолеты им нужны, несколько сот самолетов. Вот эта идея, мне кажется, она была бы крайне, э, крайне эффективна. Потому что я слышал в том числе, что есть летчики, которые иностранные, которые готовы. И у них есть опыт, их не надо два года учить. Они полжизни летали на этих самолетах. Это вот это, мне кажется, интересная идея. Может, нас кто-то слушает, а может, есть какие-то препятствия этому. Ну, понятно, первое препятствие самолетов нет. Но если бы Макрон, например, не говорил там: Я войска когда-нибудь веду или не веду, но те в этот момент отправляют посла на инаугурацию Путина, если бы он сказал: О, это же нам близко. Эскадрилья Лафайета, это же прям наша. Давайте-ка мы снова по этой модели соберем со всего мира э, пилотов. И авиакоалиция поработает над тем, чтобы F-16 в большем количестве уже с пилотами. Вот тогда точно бомбанет у Медведева, у Путина. Но по делу ведь, не из-за заявления, что когда-то может быть, а из-за конкретной вот, э, ситуации. И обратите внимание, вот, кстати, я заметил такую штуку, Европа говорит, мы говорим, вот тот символ у вас, Ирина, маг это никогда снова, да, то есть, а Россия, у них же полный антипод, они говорят, можем повторить. Вторить, да, да но ну, есть... они не могут ничего, у них вот ничего не дает, уже не встаешь, что повторить. Так самое интересное, что самый основной удар э, гитлеровской армии на себя приняла Украина и Беларусь. И ну, то есть мы же понимаем, где в основном шли бои. Поэтому чего они там могут повторить, они... Э, Заслуги Украины, естественно, выкидывают даже из исторических упоминаний сейчас. Поэтому я к чему это все такую долгую прелюдию веду, к тому, что тогда, чтобы разгромить Гитлера, понадобилось дойти до Берлина и чтобы эта крыса того времени застрелилась в своем будке. Крыса этого времени тоже может быть застрелилась бы, если бы дошли до Москвы, но ни в коем случае вы что? Не просто идти туда нельзя, бить туда нельзя. Вот в чем разница эпох и вот в чем, к сожалению, то есть вот Запад уже проиграл в этой риторике уже проиграл. Все. Они сейчас Путину там дадут что-то подписать. Не знаю, естественно, никто не поддержит, если Путин сам не начнет войну против стран НАТО, никто не поддержит заход туда, лишение ядерного потенциала. То есть она, эта крыса, она останется в полной боеготовности каждую минуту, в любой день зайти и начать новую войну. Ну так, вчора на фоні оцього так званого інавгураційного процесу, тобто переінтронізації, чи як каже Подаляк, коронація кремлівського пахана просто таки да відбулася. А низка західних медіа, зокрема «The Wall Street Journal» і «The New York Post» виходять з, зі статтями, де кажуть, що після оцього свого свого самокоронування, ось так називає зокрема з Вашингтон Поста, Путіна тепер одна дорога. Далі про що ми тисячу разів казали війна, що він буде шукати союзнички у вигляді КНДР, -у, КНДР Ірану, може того ж Китай. Ю північної Кореї цих всіх, що він буде далі робити все, всі свої ставки на те, щоб воювати і йти далі, нарощуючи свій потенціал і все. А ми бачимо, що з ми з вами вчора в ефірі починали обговорювати, що та ж Франція мені ж так Макрон подобався, вже не подобається. Тому що той посол Франції, який там для чого з'явився налагоджувати ці містки комунікації, тобто не закривати їх да не руйнувати, не спалювати. А для чого це все Ну для чого? Здивувала теж інші країни, які там хто там і Мальта була і. Не зрозуміло. Тобто, Путіну ще залишають якусь хвіртку відкриту чи що, щоб з ним про щось комунікувати. Вони не розуміють, що він готує міні або й великі операції проти НАТО. Як каже наш добрий друг і гість Олександр Мусієнка, не треба жити в ілюзіях, що Путін готовий. Розв'язати подальші наступальні дії проти країн НАТО лише коли він, не дай Бог, але переможе в Україні. Що він може паралельно робити всі ці треки там ба більше таким чином розпалюючи вогнища війни деінде відволікати увагу від своїх провалів на українському фронті. Бо, попри сподівання Кремля і допомога Європи, і допомога штатів here, Тут вона вже зде тут здесь, десь, щоб росіянам було понятно. Да, не можу не согласиться з нашим добрим другом Олександром. Мусиенко, тем более у нас теперь есть программа, где мы с вами, Ириной и с Александром выступаем. Втроем, так сказать. Поэтому, чтобы он мне там не, на, не накидал гадости, я с ним соглашусь здесь. Вот. Не а накидай, я попросю. Да. Что касается параллельных треков, да, так и есть. Единственное, единственное что Путина сдерживает, это жесткая позиция Латвии, Литвы, Эстонии. То есть понятно, что где-то оттуда он мог бы начать. То есть обратите внимание, закрыть транзит, да пожалуйста. Выкинуть пачками россиян оттуда, агентуру всю эту вычистить, да пожалуйста. Запретить им въезд сколько угодно. Блокировать Сувалкский коридор тоже совместными усилиями с Польшей можно. Ну то есть они реальную боль причиняют путину и он бесится он сделать ничего не может а то что то что есть возможность у него какую-то там ну условно говоря провокацию начиная с нарушения серьезного воздушного пространства заканчивая там какими-то диверсиями которые сейчас кстати по всей европе прокатились вот это они делают я думаю что акцент на диверсии будет как раз на те страны которые больше помогают или производят Оружие, это Германия, естественно, это Франция будет, это возможно Польша, и соответственно Латвия, Литва, Эстония, ну и Финляндия туда же, а кто приехал к нему? Ну, понятно, что приехали страны с большей зависимостью, то есть где-то больше бабла российского, офшоров, где-то как в Греции, например, там комбо, вообще, там и церковь, и компартия коммунистическая. Ну и белой вороной оказался посол Франции. Я понимаю, что это Макрон до последнего пытается поиграть в цивилизованную дипломатию с Путиным. Ну, его наверняка об этом ну, попросил или сделать такой шаг навстречу Путину э, Цзиньпин, но это полный бред вообще. То есть э, не, наоборот. То есть нужно с позиции силы. Хорошо. Давайте-ка мы сейчас новые санкции введем, закрутим гайки. Давайте российским этим газовозам запретим в порты европейские заходить и перегружаться. А ну -ка, как долго они на своих арктических танкерах смогут и как далеко возить свой сжиженный газ? А давайте, как мы убили Арктик-СПГ, как американцы это сделали, вот этот огромный проект, убьем и Ямал-СПГ тоже по сжиженному газу. А, а еще интересней: северный поток: как долго Россия его строила, и дали достроить, и вдруг что-то случилось. То есть, все потоки, которые так или иначе, турецкие, например, да, есть. Тоже может что-то. Понятно, что Турция будет сильно возмущаться. Понятно, что это ужасное будет событие, если неизвестные что-то с ним сделают. Но Россия понимает только язык силы. Только язык силы. Поэтому уничтожать все, что приносит деньги россиянам и ставит их в неудобное положение перед партнерами. Это было перед сильными партнерами, такими как Эрдоган, например. И вот это было бы прекрасно. Кто там чего с ними делает, с этими трубами, не знаем. А знаєте, я вчора слухала Івана Яковину, нашого колегу, колегу, міжнародного оглядача журналіста, і він каже, що насправді для Путіна захід вже приготував гільйотину. і такими там архітекторами і робочими, значить, які вбивають туди оці дерев'яшки. Є всі і французи і німці, насправді і країни заходу. І вони так працюють. Тик-тик-тик-тик-тик, такі гномики, що навіть може не дуже видно цю роботу прямо одразу. Але гільйотина зводиться, зводиться, будується, і насправді набагато швидше, ніж на те очікування. Кремль, вона прихлопне Путіна і хана йому прийде. Як ви погоджуєтеся, що ця гільотина дійсно зводиться? І хто ключові тут архітектори? Да я как-то не сильно прям гильотину. То есть, ну понятно, что Россия себе рост ВВП там нарисует, но им 5 с лишним процентов на этот год нарисовали, То есть до этого было рисовали 3%, а до этого вообще минус. Это говорит о чем? Что Ключевая проблема это не не то, что там Россия адаптировалась к санкциям, а то, что закрывают глаза на обход этих санкций. То есть можно вводить сколько угодно запреты, потолки цен на нефть, но теневой флот России свыше тысячи э, ну танкеров свыше тысячи разных в эпоху, современную цифровую эпоху, сложно отследить тех э, суда, которые транспондеры отключают, которые идут по маршруту, которые там э, помогают обходить вот, России нефтяные санкции. Так сложно это сделать? Нет. Но, или вот то, о чем я говорил, оказывается, это, ну, 50% сжиженного газа российского покупает Европа. 50% причем Франция одна из э, ключевых потребителей. И только 38 или 36 идет в Азию. Ну, мы же понимаем, то, то же самое с, по, по другим позициям: Ввоз в Россию э, чипов, станков, товаров двойного назначить. Как? Ладно, ВОЗ в Россию станки там мог, ну, через прокладки покупают, однодневки и так далее. Авиазапчасти. Авиазапчасти сложнейшие в производстве. Нужные для ремонта э, авиапарка, который Россия производить не может. Два самолета Россия гражданских склепала за год. Два. А из строя вышли десятки авиазапчасти, Боинг, Airbus, которые производят. Вы не знаете, кто их покупает у вас, для кого, для чего. Вдруг посмотрите статистику. То есть если отследить, то компании, которые, например, раньше там в своем авиапарке с десяток самолетов имели, вдруг начали покупать как, как на сотню. Никого не беспокоят эти моменты. То, ну, короче, финмониторинг и финразведка, западные спецслужбы. Если захотят, они и офшор любой достанут, и владельцы достанут не, не, не то, что там про передвижение каких-то уникальных запчастей или э, уникальных каких-то компонентов. Ну, в общем, вот я про что. Странно, что кто-то там закрывает один, а иногда и два глаза на то, что происходит. Ну, дякуємо, хоч Сполученим штатам дали атакамси, Вони працюють. Значить, Луганську після удару палає автобаза окупанти визнають приліт по цій і Пишуть, що українські військові застосували ракети атака МС. Ну, вони завжди бачите таке МС всюди українських військових. Ну але очевидно, да що це там не, не просто птічка божикари прилетіла, а ось таке щось хороше, бо так палало декілька вибухів. Лунало в Луганську. Відпрацьовуємо дуже гарно. Я так думаю, що це буде ще частіше. Чи правильно я розумію? А відтак чи можемо ми спрогнозувати ну від не з військової, а такий більше з практичної точки зору. Ну, а що вони робитимуть? Палатиме все. Вони якось будуть кудись витягувати, чи ото вкакаюсь но не покарюсь? Так, ну це по дарпаніфтій був. Правильно, красиво горить, хорошо. но не по нефтеперерабатывающему заводу. Вот да. что интересно. То есть а Мы тем... в последнее время в большей степени делаем акцент на нефтебазы. То есть на то, что уже Путину либо Лукашенко доставляет в виде топлива, керосина, либо ну, точечно попадаем в какой-то один НПЗ. Хотя у нас что как-то ухудшилось качество производства дронов? Нет. Давайте вспомним начало. Февраль, с начала февраля вот как пошло по три НПЗ за ночь выводили из строя там паника была все били в колокола что происходит эм, вот сейчас так ну я думаю что подождем посмотрим внимательно над за тем что происходит эм, по насчет э, атака МС там сейчас россияне вы правы они в каждом значит снаряде в каждом Дроны видят э, эти ракеты баллистические. Понятно, что расходовать баллистические ракеты, которые нам передали Соединенные Штаты, в, ну, скажем так, в не очень большом количестве, а это правда, там, пара сотен пока что так известно. На нефтебазу, если ее можно дроном хлопнуть, но ну, никто не будет, это точно. Поэтому, но куда полетят эти ракеты? Вот это интересно, почему-то есть ощущение что мерзопакостная моль, которая просто в экстазе бьется на 9 мая, вместе, кстати, с этим пенсионным фондом, который к нему пожалует из диктаторов, из дрожащего Лукашенко, она будет очень не рада, эта моль, если будет испорчен праздник, когда какие-то там люди в красных в пилотках будут идти по Красной площади этой. Поэтому не знаю, но наши умеют испортить настроение в любой момент, я имею в виду наши вооруженные силы, служба безопасности Украины, ГУР, поэтому э, деду, деду, как говорится, приготовиться. Так, да так, -да так. -да. і в нас буквально три хвилини, але тут просто супер, значить, заяви чергові. Вийшла Машка Алкашка Захарова навіть причесалася. Очевидно, щоб ну вчора вчора ж праздник був завтра. Праздник, там Лукашенко вже припи. Боже, яка радість? Оця сходка дідов, да, як ви вчора казали, значит Нафталінових на до 9 травня очевидно готуються. І Машка Алкашка вийшла на брифінг. Така в червоній кофточці з причосочкою, щоб скрізь сліди на ліцем. Посівіма Каже, що Кримський мост, бо по ньому ж ясно, що теж полетять атакам сини. Ше що єс своїми заявами про право України атакувати кримський міст в рамках самооборони, а є це пряме, пряме, значить, пострікательство тероризму, Говорить Марія Захарова. Що єс виступає не просто спонсором, він пострікає нападати на мирні міста і гражданську інфраструктуру. А також згадала знову французькі війська, каже, що вони стануть целю для російської армії. Так вони ж вже не щось путаються в показах. Вони ж казали, що тут уже є то 150, то 2000 тисячі натівських французьких військ. Ну оці її заяви я не розумію. Для чего це повітря зайве забирать? Никто ж на это уже не реагує. Добро дано, атакам есть. Та и французские войска, может, тоже скоро будут. Ну, тут э, они, конечно, умело используют. Во-первых, для внутреннего потребителя. Мол, смотрите, запад, запад, там, и так далее. Во-вторых, чтобы немножко взбодрить нафталимпатию вот эту, которая там на 9 мая у них будет с заявлениями. Ну, а э, вообще с ними нужно так, какие атак, атак МС? Какие? Вот ракета, видите, на ней украинский флаг наклеен. Как, помните, там Шахет Герань были, да? Это чисто украинская ракета, произведенная там в КБ «Луч». Мы, в принципе, не знаем, что оно, где они взяли эти технологии, но вот какие молодцы. Они неуправляемые, украинцы неуправляемые. Мы им говорим, не бить, по территории России они берут этими своими новыми ракетами, очень похожими на Атак МС, и бьют. Вот какие они, но мы тут ничего поделать не можем. Где-то в военторгах они понакупали этого всего. Вы же знаете, что оно все продается. Да, и да, да, да. вот такое исполняют. Полностью отбитые, и ничего с ними поделать не можем. Ну, тому, що київський терористичний режим він такий, як і ми з вами. Бориса, <смір> нічого не, не знається, що сміва пролітала. <смір> просто не подітра траєкторії. Дуже дякую вам безмежно за цю розмову, за ваш реалізм і гумор водночас. Ми побачимося з вами завтра на цьому ж місці. Бережіть себе до зустрічі. Борис Тізенгаузен, політехнолог, Ірина узлова, була разом із ним, друзі. Ви знаєте, що робити, якщо ви нас любите. Я впевнена, що це саме так. Підписатися, будь ласка, на YouTube Бориса. Можна знайти його великими синіми літерами після собачки в описі під цим відео. Ну і на YouTube Четвертого, звісно, теж, будь ласка, тому що нас майже 7 мільйонів, але ще не 7, і саме вас тут і бракує. Ну і просто ми завжди раді бачити кожного в нашій кампанії. Бережіть себе, вірте збройні сили України. Побачимось.